Сначала что-то одно стереть с лица земли, потом браться за другое, не ломая голову, честно говоря, по этому вопросу. Причем, откровенно, у нас есть чем это делать. Мы знаем, как это делать. У нас есть эффективность, оружие для этого. И, наверное, этого не надо бояться. Когда говорят, нас там провоцируют на то, нас провоцируют на это, надо, наверное, не заморачиваться, и тогда в этом вопросе будет все нормально. Как видите, день то новый, а погрозы старые. І знову в московських телевізійних студіях паніка. Ну а пропагандисти вирішують, яке місто має зникнути з карти України наступним. Тим часом несподіванка, прихильниця путінського режиму, акторка Тетяна Кравченко, яка вам добре відома за у валюхи у серіалі Свати, зібралася припинити війну. Це було б дуже для народу близько, тому що всі переживають і там. Конечно. И нас все переживают. Как искусство, как оно. Как бы оно, может быть, подсказало какой-то бы ход для людей, знаешь, чтобы там сосредоточиться не на злости, она а действительно кровной любви. Витаю! Вы смотрите проект «Зна а я Инна Набок. І я знову сьогодні зібрала чергову добірку останніх погроз московитів, якими вони намагаються залякати нас та наших партнерів. Але спочатку нагадую: підписуйтеся на наш канал, якщо ще досі не з нами. Ну і залишайте вподобайки та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Цей же я розпочну з того, що у рупорів Кремля нове і величезне розчарування. Постачання України ракет «Атакамс». Тож спочатку, наче у воду запущеними кислими пиками, вони скиглять. Что происходит на сегодня? После поставки «Атакамсом» в украине а по сути, в принципе, американцы его сами применяют, мы про это говорим, здесь нет никакого великого секрета, потому что без тех средств, которые висят на Черном море, они практически бесполезны. В этом есть такая правда. Что делают? Стараются по одной цели выпустить не меньше 8 ракет, перегрузив объектовую систему ПВО. Причем бьют по городам специально для того, чтобы эту систему ПВО выявить. Следующие удары стараются нанести именно посредством ПВО. И, к сожалению, ущерб приносится. Это тоже правда. С перегрузкой, понятно, система, да, вот оно прошло, они четыре ракеты свалили, а пятую элементарно просто не успели, просто канал не взял, по большому счету, как есть на самом деле. И все это происходит очень целенаправленно, им наплевать на мирных жителей. Они готовят применение авиации, они стараются выбить нашу систему противовоздушной обороны. Что? Серйозно? Бередкий путініст, алкодепутат Горульов заговорив про удари по мирному населенню. Слухайте, та чия би корова мечала? От іде у них стільки тієї наглості, щоб говорити про це в той час, коли окупанти щодня обстрілюють мирні українські міста і села. Але й це ще не все. Потім знаєте що? Звісно, нічого іншого як погрожувати нам вони не вміють. Тож у брехливій студії Соловйова зазвучали нікчемні та цинічні заяви. Цікаво, знову зібралися Одесу, Київ бомбити чи як. И, наверное, реакция должна быть адекватной. Только не надо сразу долбить Одессу Николаевки, надо противника громить последовательно. Так написано в руководящих документах. Сначала что-то одно с лица земли, потом браться за другое, не ломая голову, честно говоря, по этому вопросу. Причем, откровенно, у нас есть чем это делать. Мы знаем, как это делать. У нас есть эффективность, оружие для этого. И, наверное, этого не надо бояться. Когда говорят, нас там провоцируют на то, нас провоцируют на это, надо, наверное, не заморачиваться, и тогда в этом вопросе будет все нормально, откровенно. Надо двоенно дать волю, пускай руки развяжутся и пойдут вперед. Второй момент. Сколько дойти до Харькова? 35? 35 Нет, нет, ты не в этом. боезарядов, тактического оружия? Да ну, по Харькову? Ну да. так. Да П'ятерки хватить. Однівазну все повністю вся електроніка, а далі поїхали То Тоді даже п'юрки ходять. А у нас їх там тисяч ніск, да? За трюшечку. Дві. Дві. Mm. Ну это я так. Ну, реально, так. Чуєте, вони кажуть, що чекають, поки в них розв'яжуться руки. Цікаво. А що ж тоді з обличчями? Ви ж теж помітили, яка приміром сумна сидить Симон'ян. Ну і пропагандист Міхеєв теж він же ж зазвичай не стримує себе у словесній діареї. А тут мовчав, да ще й з такою пикою. До речі, про Одесу згадала вже у іншій студії пропагандистка Вітязєва. Уродженка Одеси зізналася, що їй зовсім не шкода людей, які зараз живуть в Одесі. Ну і взагалі місто має стати безлюдним. Ба більше, Вітязєва мрія повернутися у порожню Одесу. А что она мри, чтобы не сидели в бомбосховищах. Ох, Сирожеви, мри, черногоротая пропагандистка. Я всегда думала, что вот, знаете, вот это моя отличительная черта ⁇ это гуманизм, да, и как новомодное слово ⁇ эмпатия. Мне жалко Одессу как город. Мне жалко архитектуру. Да, мне жалко знакомые из детства вот эту булыжную мостовую, мосты и мостики, набережные. Вот это мне жалко. Вот если бы вот, вот мне сейчас сказали поехать, хочешь в Одессу, я бы сказала да. Смотри жалко бабулыжники и людей. При одном условии, что Одесса будет пустая, потому что я очень многие вещи Одессе, Одессе человеческой не прощу никогда, никогда, чтобы все вот материковая, как говорится, Россия не бегала каждые 45 минут в бомбоубежище, как это происходит с жителями Белгородской, Курской и других приграничных областей. Чтобы наши дети, как дети какой-нибудь кременной, не рассказывали, что самым ярким воспоминанием прошедшего лета был разнесенный в хлам соседский дом. Серьезно? Россияне не мают ховатися в укриття, а мы маємо Їхні діти не повинні чути звуки вибухів, а на українських їм начхати. А вочевидь, таке дуже незадоволені московити московита тим, що відбувається у них на полі бою. Ну, а також і бавовною в тимчасово окупованому Криму. Слово вроді би не очень прилично произносить, Хоча Гугл сам себе так називав, ми Гугл вернемся позже, в конце выпуска. Ну, я не буду тогда, щоб нікого не оскорблять, говорити. Я буду тепер говорить. вот это злые это те твари, из-за которых в Севастополе у нас день траура теперь. Дети погибли, приехали за мэра Магадана с девятилетней дочерью, приехал на море к югу, ну, Магадан, наверное, хочется солнышко-то, да, иногда. Приехал с девятилетней дочерью и уедет без девятилетней дочери, она погибла. К сожалению, у нас сейчас, на настоящий момент, 124 пострадавших. Из них э, трое погибших детей и двое погибших взрослых. Плюс э, в настоящее время 5 детей находятся в реанимации 5 городской больницы. Значит, что сделано? Все остальные ранения э, легкой и средней тяжести, все, значит... Э, пострадавшие получили медицинскую помощь. Практически все, ну, значит, соответственно, после этой медицинской помощи разъехались по домам, кроме тех, кто сейчас получает медицинскую помощь. Короче, мы уже собрались домой идти. Это было 12-30 дня. И это... Жена, а где сейчас купнаюсь и выйду? А я сидел, пошел уже к машине туда. И пока сильный взрыв, во-первых, был. Ну, взрыв прошел над, над этим, над парком там. И потом эта ракета падает в воду. И с этой ракеты такие вот шарики. А я сижу, а вот он, этот шарик вот так, вот метра три от меня, падает. Я думаю, надо уходить. Я только в сторону. А он, главное, бьется, подскакивает и в воздухе взрывается. Ну, меня догнал но потом уже было, это вообще было умопомрачение. Дети, люди кричат. Наконец, где автобусная остановка, там было столько людей лежало. Ну, как при хорошем побоище. Крики, шумы. Как только у вооруженных сил Украины что-то не получается, а, собственно, это же прокси-армия, у Соединенных Штатов и вообще англосаксов они начинают э, бить из-под тяжка. Это старая тема, она преследует, э, ну если мы будем говорить об ударе по Крыму, по пляжу, на мой взгляд тут три причины. Первая причина, даже больше, наверное. Пе первая причина э, ⁇ это срыв сезона срыв э, туристического сезона, нифига они не получат, не сорвется сезон. Ну, я просто русский, я знаю русских. Вот. Э, не получится сорвать сезон. Как только разрешат возврат на пляж, он будет полный. Это раз. Второе. Безусловно, это попытка привлечь э, средства ПВО с, э, территории, э, с новых территорий в Крым. Тоже важная тема, тоже актуальная. Сегодня все гоняются за средствами ПВО. Если мы возьмем Белгородщину отдельно, то там прямо охота идет. Поэтому здесь каждая установка на перечет системы ПВО и пытаются выдернуть в Крым. Бо й правда, чому радіти, коли все, за що береться Путін, перетворюється на посміховисько. Ну, давайте пригадаємо. Збиралися взяти Київ за три дні, не вийшло. Потім намагалися налагодити імпортозаміщення, та не вдалося. Далі збиралися пачками випускати власні літаки та де там. Почали масово втрачати свої старі на війні. Потім вирішили помститися всім цивілізованим країнам світу і вигадали альтернативу Олімпійським іграм, на яких їм, до речі, не раді. І знаєте що? Тут можна сміятися вголос. На ось цих нікчемних іграх Брікс у боротьбі на поясах переміг литовський спортсмен, який сюрприз навіть не приїхав на змагання. Він взагалі навіть не приїжджав до Росії. А в Литві заявила, що Росія швидше за все. Підробила документи спортсмена для видимості більшої кількості учасників, адже той не тренується вже три роки через травму, і на змаганнях його немає. Ось так: от. тож, як бачите, на Ерефії, як завжди, брешуть і спотворюють факти. Ну і звісно, дуже вже прям дуже переоцінюють свою значимість. Ось, приміром, ще одна казкова вигадниця подумала, що зможе зупинити війну. І як вам? сказали, на самом деле замечательные люди, ведь салаты могут быть, ну, выступить, Представь в перспективе ты, и объединиться. И, и, и потом, как они, как все. Объединительная история. Да, вот большая семья, да. Вот, вот они. Вот внутри вот, произошел. Да, конфликт. Э, конец. Да. Так как у семье. А потом. А потом вот, вот я бы, я бы на, на, вот, вот это вот все бы написал. Вот я я бы, очень и, хочу, чтобы вас сейчас услышали. Да. Те, кто будет, Андрюша, в любом случае кто-то будет кто, это делать. Да, вот я тоже хочу. И вот я бы написала, как, в, в, действительно во многих семьях, а это, это есть семья, да, и в, ну, в маленьких семьях там брат, сестра, они что же там ссорились, ругались, и как найти этот язык? Там все предпосылки для этого есть. Вот семья Ольги, значит, бабы и деды, и вот на с Федей. Все, и вот та же внучка она же в Англию там уезжает, mm -hmm. и там, тем более, там эти англичане еще mm -hmm. тоже работают всю жизнь ненавидели русских, что-то не. Вот правда, да? Было бы очень здорово, конечно, Я считаю, мне кажется, и это, это было это... бы очень тоже для народа близко, потому что все переживают и там, конечно. и у нас все переживают. Как искусство, как оно, как бы оно может быть подсказало какой-то бы ход для людей, знаешь? Щоб там несредоточиться не на злості, а на дійсно кровной любви. Нагадаю, спочатку актриса Кравченко, яку ви знаєте за ролю валюхи у серіалі Свати, обливала українського президента брудом, несла нісенітниці, проклятий захід, ну і нас всіх українців проклинала. А тепер каже, що взагалі-то вона готова знятися у продовженні серіалу, щоб вирішити українсько-російський конфлікт. Слухайте, а вони що і справді настільки тупі. Ну, ніхто ж нічого із этих актерів, чого не лезуть. Вони ж нічого в політиці не розуміють. Потому що, от правильно, Жириновський тогда, от, я, я только вот по, по телевізору. Он же сказал, что если бы до 22-го... 9 лет они бомбили эти. Донецк, мой любимый город. У меня Вы же родом из слезы. Донецка. Я и родом из Донецка. Понимаете? Я все эти улицы, все... И вот этот Донецк сейчас. Слушайте, я не могла. Это... Ну, а вот сейчас они поехали в этот Израиль. И что? И вот что? Они не так, Израиль? Там, значит, нормально, а мы, значит, агрессор. 9 лет. И все, и они там, да у меня приятельница, подруга даже, актриса, но она неизвестная. Она тоже, типа, что русские Донецк, я говорю, ну, пала. ну, кто же вам мозги-то так? Я-то это знаю буквально. Да, ну, ну все равно же закончится. Ведь да это все, это Америка, зараза. Понимаешь, а это... как, как, как НАТО, вы... НАТО, НАТО, все они в НАТО. Как вам? Это же просто дно. Вот такие заявы Но, подсумывая этот выпуск, я додам. Не забувайте, окупанти відправляються на війну першочергово і в основному через гроші. Вірніше заради власного збагачення. Тому у Кремлі будуть і надалі робити все, щоб населення Федерації тонуло у безгрошів'ї, постійних кредитах, та ледь кінці з кінцями зводило. А через це відправлялося на війну в Україну. І ось вам яскраве цьому підтвердження. Тож далі без коментарів. У нас було все дуже бідно до моменту. я стал как военнослужащим он сразу мне позвонил сказал мама я ухожу на войну не отговаривала просто ревела говорил что-то мельком что мама все равно надо ехать потому что кредиты платить ведь надо я подумал что рискну а ось повезет боялся что погрязну в долгах но если бы мне бы предоставили правила выбора я бы скорее всего бы не поехал потому что было что терять может и хорошо, что он стал на минуту, остался жив. Все вот эти ребята, которые с ним там были, все полегли. За ранение, за это все где-то 4 миллиона с чем-то получил. Квартиру купил вот эту, сделал ремонт. Дома бы я бы тоже напрягался не меньше, работая за копейки. Так что я не жалею то, что уже произошло. Зато теперь у меня есть все, о чем я думал и о чем мечтал. Так, от, хоча чому без коментарів? Напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях під цим відео. Ну і взагалі, як ви вважаєте, як довго громадяни Російської Федерації ще будуть готові відправлятися вмирати на війні в Україні за гроші? Ну і звісно, дякую, що дивитеся і за ваш зворотній зв'язок. Все це допомагає мені руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Ну і нагадую, з вами була я, Інна Набок. А хто знову чи вкотре постукає з на болотах, обов'язково розкажу в наступному випуску. Ви ж бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось!